А вы когда-нибудь задумывались, как работает ваш холодильник изнутри, а именно компрессор? С вас лайк, подписка, а я расскажу. На этом видео от моего коллеги из-за рубежа, благодаря прозрачным стенкам компрессора, видно, как внутри него разбрызгивается масло во время его работы. Сперва, как я уже сказал, оно разбрызгивается, смазывает все вокруг себя, попадает в компрессорную систему, нагнетается вместе с фреоном по всей системе. Еще больше интересного про ремонт холодильников и заработки на этом в моем телеграм-канале, ссылка в шапке профиля.